Всем привет! Меня зовут Наталья, и я рада вас приветствовать на своем канале «Вкусно, просто, быстро». Сегодня я хочу предложить вам приготовить шоколадный пирог с тыквой. Пирог очень вкусный, в тыквенный слой добавлен апельсиновый сок и цедра, поэтому пирог имеет насыщенный шоколадно-апельсиновый вкус. Готовится просто по принципу «все смешали, убираем выпекаться». Данное количество ингредиентов рассчитано на пирог диаметром 18 см, высотой 6 см и весом 1 кг. Давайте приготовим. Сначала приготовим тесто для тыквенного слоя. Смешаем вместе сухие ингредиенты. К 130 граммам или 6,5 столовым ложкам без верха пшеничной муки добавляем щепотку соли, 6 граммов или 1 полную чайную ложку разрыхлителя для теста. Перемешиваем до однородного состояния. Для теста нам понадобится тыквенное пюре. Я его готовлю заранее. Чтобы приготовить пюре, тыкву надо вымыть, разрезать на четвертинки и удалить семечки. Под фольгой запечь в духовке и после этого мякоть пюрировать блендером. С 1 кг тыквы получается примерно 600-700 граммов готового пюре. Неиспользованное пюре можно порционно хранить в морозильнике. И когда понадобится, заранее достать и разморозить. Также понадобится 30 граммов свежевыжатого апельсинового сока. Это примерно 3 столовые ложки. И цедра от одного апельсина. На мелкой терке снимаем только верхний оранжевый слой кожуры. К 120 граммам тыквенного пюре добавляем 30 граммов апельсинового сока, цедру от одного апельсина, 50 граммов или 5 столовых ложек растительного масла, 80 граммов или 4 столовые ложки без верха сахара, одно яйцо. Перемешиваем миксером или венчиком до однородного состояния. Просеивая, добавляем смесь из муки, соли и разрыхлителя. На небольших оборотах миксера или венчиком перемешиваем до однородного состояния. Соберем тесто со стенок и промешаем по дну. Вот такое получается тесто, оно ленточкой стекает с лопатки и потом след пропадает. Приготовим шоколадное тесто. Смешаем вместе сухие ингредиенты. К 100 граммам или 5 столовым ложкам без верха пшеничной муки добавляем 30 граммов или 3 столовые ложки без верха какао, щепотку соли, 6 граммов или 1 полную чайную ложку разрыхлителя для теста. Перемешиваем до однородного состояния. В чашу вливаем 130 граммов кефира. Добавляем 50 граммов или 5 столовых ложек растительного масла, 80 граммов или 4 столовые ложки без верха сахара, одно яйцо. Перемешиваем миксером или венчиком до однородного состояния. Просеивая, добавляем смесь из муки, какао, соли и разрыхлителя. На небольших оборотах миксера или венчиком перемешиваем до однородного состояния. Соберем тесто со стенок и промешаем по дну. Вот такое получается тесто, оно также ленточкой стекает с лопатки. Я выпекаю пирог в форме диаметром 18 см. Дно формы закрываю пергаментной бумагой, бок формы тефлоновой лентой. Вместо тефлоновой ленты можно использовать пергаментную бумагу. Можно бок формы ничем не закрывать. Тесто выкладываем в форму поочередно ложкой слоями. Сначала я выкладываю на дно формы 3 столовые ложки шоколадного теста. Далее в середину шоколадного теста выкладываем 3 столовые ложки теста с тыквенным пюре. И так, чередуя шоколадные и тыквенные слои, перекладываем все тесто в форму. Слегка стряхнем форму, чтобы тесто распределилось равномерно. Убираем выпекаться в заранее разогретую до 180 градусов духовку на 50-60 минут. Время выпечки зависит от размера пирога и вашей духовки. У меня пирог выпекался 60 минут. Готовность пирога проверяем деревянной палочкой, прокалываем в середину. Если палочка выходит сухой, без остатков мокрого теста, значит пирог готов. Даем пирогу остыть в форме минут 10-15 и освобождаем от формы. Перекладываем пирог на решетку и даем ему остыть до комнатной температуры. Когда пирог остынет, приготовим шоколадную глазурь.
50 граммов или миллилитров молока и 50 граммов сливочного масла. Для удобства я его нарезала кусочками. Нагреем в микроволновой печи или на плите. Сливочное масло должно полностью раствориться. В горячее молоко с маслом высыпаем 100 граммов измельченного черного шоколада с содержанием какао 50%. Высыпаем так, чтобы шоколад был полностью покрыт молоком. Подождем пару минут, чтобы шоколад растаял. И хорошо все перемешаем венчиком до однородного состояния. Шоколадная глазурь готова, покроем ею пирог сверху. Сначала я наношу глазурь на край пирога, формируя небольшие подтеки. Так как верхушка пирога округлая, чтобы глазурь не стекала с пирога, я сразу всю глазурь на пирог не выливаю, а наношу постепенно слоями и равномерно распределяю. Даю возможность глазури снизу немного застыть. Слои тонкие, глазурь застывает быстро. Пирог очень вкусный, советую вам его приготовить. Если вы любите сочетание апельсина и шоколада, то пирог вам непременно понравится. По желанию апельсиновый сок можно заменить мандариновым. Если вам понравился рецепт, то делитесь этим видео с друзьями, ставьте лайки, пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал, смотрите мои другие видео, мне будет очень приятно. Желаю вам приятного аппетита и отличного настроения.